не скоро порт. Туманная завеса, скрыты дали. Да что там говорить, не нам судьбу корить. Мы сами путь такой себе избрали. Это море нас вовсю качало. Это море часто было злым. Только если все начать сначала, мы бы снова жизнь связали с ним. Здравствуйте! В эфире программа «Русский характер». Мы находимся на борту легендарного парусника «Крузенштерн», членами команды которого мечтало стать не одно поколение мальчишек. Но только редким счастливчикам удавалось испытать себя на прочность под его парусами. Они взрослели в штормовых широтах, становились зрелыми моряками и уходили на другие корабли. Но на всю жизнь сохранили в душе романтику парусного флота и благодарность своему первому учителю, капитану Геннадию Коломенскому, который вот уже 40 лет командует Крузенштерном. За эти годы капитан прошел под парусами расстояние как до Луны и обратно. Его уважают не только наши моряки, но и капитаны других стран. Хороший урок он преподал им во время трансатлантической регаты 2000 года. Польская яхта «Погорье», на которой сорвался с мачты курсант, умоляла о помощи. Ее сигналы бедствия слышали все участники регаты, но единственным капитаном, бросившимся на выручку, был Геннадий Коломенский. Он показал тогда всему миру, что такое настоящий русский характер. А формировался он под парусами Крузенштерна, на палубу которого первый раз Коломенский вступил в 1969 году. Это было в 1969 году. Вот с тех пор я на Крузенштерне работаю. Ну, раз пришел, думаю, ну ладно, лопата так лопата, мешок хорошо, мешок так мешок. Ну и вот вроде как-то так себя несколько переборол, и давай. А работать я вообще-то, ну, у меня такой характер. Если за что-то я берусь, то надо делать хорошо. Подметать, значит, чисто. Мусор убирать, значит, весь. Коломенский верил, что палуба, которую он драил, станет для него капитанским мостиком. Он еще школьником занимался в яхтенном клубе, и когда его позвали за собой большие паруса, даже не раздумывал. Коллеги-заводчане крутили пальцем у виска. Как можно, имея 200 рублей в месяц, уйти на зарплату в 72 рубля. Еще больше они удивились, когда через 12 лет Крузенштерн бросил Швартова у заводского причала, и с его трапа сошел их бывший слесарь из бригады механиков-дизелистов, одетый в капитанскую форму. Вот таким он был тогда, Геннадий Коломенский. В архиве Балтийской государственной академии чудом сохранилась эта пленка. Сейчас что произошло? Подошел шквал с дождем, и вместе со шквалом ветер шел к норду. Ну, в таком случае что может случиться, как сейчас получилось? Значит, паруса оказались левентик, то есть вот захлопали паруса. Важно для рулевых что? Самим вот этот момент запомнить. Просто руль под ветер кладем. Геннадий Васильевич сейчас старший помощник капитана, один из ветеранов судна. Он передает теперь опыт будущим капитанам. Сколько капитанов вырастил за эти годы Геннадий Васильевич, уже, наверное, не сосчитать. Но многие суда под российским флагом, с которыми Крузенштерн встречается в океане, с уважением приветствуют парусник. Это значит, кто-то из его капитанов когда-то проходил на нем практику. Вот был даже такой случай, у меня просто сразу на памяти выскочило, да? Мы идем из Средиземного моря в Атлантический океан через Гибралтарский пролив. Попутный свежий ветер, мы идем под парусами, хорошая скорость, там порядка 12 узлов. А сзади наваливает флот американский, да? Авианосец и его сопровождение. И вы знаете, что было? Командир авианосца попросил разрешения обогнать. Уважают паруса. Да. Конечно, уважение к парусному флоту в первую очередь связано с романтикой. Может быть, поэтому попасть на Крузенштерн хотят многие. Как правило, не только курсанты мореходных вузов, но и обычные школьники, начитавшиеся романов Жюль Верна. Впрочем, желающих связать свою судьбу с парусами хватает и среди взрослых. 11 лет назад я впервые
наступил на палубу Крузенштерна и до сих пор не изменяю этому судну. Как-то был случай, что я пропустил из-за болезни один рейс. Переживал, как это может быть судно без меня пойти в море. Вот такое было даже чувство у меня. Боцманы на Крузенштерне словно ожившие персонажи из произведений Стивенсона или Станюковича. Это именно они дают путевку в жизнь 13-летним юнгам, многие из которых море видели только по телевизору. У них трудная задача – научить палубную команду ставить и убирать паруса. Это надо делать быстро, в любое время суток и в любую погоду. Но для начала следует преодолеть страх высоты. Если на подготовку воздушного гимнаста в цирковом училище уходит как минимум год, на Крузенштерне всего 10 дней. Парус наврал, парус наврал, парус наврал. Пошел все наверх. Работа на высоте, когда мачту качает из стороны в сторону, требует не только смелости, но и слаженности в действиях. Здесь, как нигде, особое значение приобретает так называемое чувство локтя. Не зря считается, ничто так не может воспитать дух товарищества, как плавание под парусами. Когда я первый раз попал на Крузенштерн, это было все связано с тем, как мы будем забираться на мачты. Потому что залазить на высоту 17-этажного дома практически в вертикальном положении я просто не представлял себе, как у меня это получится. И вот больше всего запомнилось, это вот первый подъем до Марсовой площадки, вот это 13 метров от палубы. Ощущения были просто потрясающие. Ну вот подняться на высоту 50 метров, это уже надо что-то преодолеть в себе, да? И ведь я могу сказать, за все время, сколько я работаю на Крузенштерне, вот чтобы отказались, это, по-моему, не знаю, может, 2-3 раза за все это время. Хотя через судно прошло где-то, может, 15 тысяч вот только наших курсантов. Барк Крузенштерн называют последним винджайнером, выжимателем ветра. Среди тяжелых парусных судов подобных кораблей уже не осталось. У него мощный клепанный корпус из стальных листов, железный рангоут и такелаж. Его построили в немецком городе Бремерхафене и, дав имя Падуя, спустили на воду в 1926 году, специально для плавания в штормовых широтах Южных океанов. Такие отчаянные места, как мыс Горн и мыс Доброй Надежды, он обогнул десятки раз, перевозя из Чили селитру для оружейных заводов Третьего рейха. Но после войны в счет репараций был передан Советскому Союзу и получил прославленное имя русского флотоводца Ивана Крузенштерна, между прочим, обрусевшего немца. По словам Коломенского, в трудные для России 90-е, когда казне хронически не хватало денег, немцы захотели выкупить обветшавший парусник обратно. Но их опередил наш комитет рыбной промышленности, заплативший за ремонт Крузенштерна 10 миллионов марок. Высшее руководство нашей рыбной промышленности в этой части оказалось очень мудрым. Там же на них давление было, вот я об этом знаю точно, что же вы делаете? За 10 миллионов марок мы можем отремонтировать там 5 суператлантиков, там еще каких-то промысловых судов. Мы же будем рыбу давать. Ответ был такой: ну, ребята, вы теперь сами хозяева, вот сами их и ремонтируете. Деньги эти государственные, потраченные на государственные суда. Это были инвестиции не просто в Крузенштерн, а в будущих капитанов, которые ежегодно проходят бесценную практику под его парусами. На сегодняшний день он оснащен самым современным навигационным оборудованием. Вот можно сейчас наблюдать, движется судно. Это грузовое судно, на борту опасный груз категории А, порт назначения Авунгтау. Заходят они 21 числа в 5 утра. Вот, в принципе, все характеристики, и, соответственно, чуть выше отображаются все характеристики, как на радаре, движения судна. Говорят, такой электронной начинки, как у Крузенштерна, нет даже на авианосце «Адмирал Кузнецов». И под парусами судно способно самостоятельно идти заданным курсом, в поисках ветра засекая над горизонтом зарождающийся циклон. Наверное, не зря многие капитаны аналогичных парусников отказываются от участия в гонках, как только узнают, что им предстоит состязаться с Крузенштерном. Впрочем, причина, наверное, не в паруснике, а в его капитане, способном на дерзкие решения. Когда однажды участников регаты в безветренную погоду стало уносить встречным течением, только один Крузенштерн почему-то упорно шел вперед. Никто из конкурентов даже предположить не мог, что русские так просто не сдадутся и на 100-метровой глубине бросят якорь.
Со стороны казалось, что Крузенштерн рассекает волну форштевнем, потому что якорную цепь не было видно со всех, не со всех ракурсов. Вот. И создавалось впечатление, что да, Крузенштерн идет под двигателем. И некоторые даже так вот яхты и там маленькие суда говорили: Крузенштерн, ну что же, вы идете под двигателем, нас относит назад, а вы идете. А мы говорим, мы стоим на якоре, вы можете подъехать и посмотреть, по условиям гонок это не запрещается. Вот, поэтому вот встали на якоре, и, конечно, некоторые конкуренты наши, они просто уехали назад, потому что не каждый капитан рискнет, и не каждое судно пойдет на такой рискованный маневр. Но вот, тем не менее, Геннадий Васильевич, да, один раз такую вот возможность использовал. Участие в парусных гонках – главное испытание для экипажа, особенно для мальчишек, составляющих костяк палубной команды. Они быстро привыкают к трудностям и смертельному риску, с которым связана профессия моряка. Правда, их восторг не всегда разделяют родители. Вот этих вот малышей, да, я так их называю, скажем, в российских портах часто приезжали встречать и мамы, и, там, и отцы. Уже повзрослее-то это меньше, а таких-то приезжали. Вот я помню, значит, я на мостике стою, а тут перед мостиком у руля, он мне и в рейсе запомнился, такой рыжеватый такой, ну такой шустрый, небольшого роста, ну весь как живчик, да? И мама его, и вот он маме там рассказывает все это, глаза у него блестят, мама стоит, кивает. Мама стоит, она там его что-то спрашивает, вот ты вот, как вы на мачту? Он ей, вот, видишь, это ванты, это тут перты, вот я по ним, а ты где работаешь? Ой, мама, я на бомбрамрее, а где он? А он верхний ряд, она бах в обморок. Перекресток 7 дорог, вот и я. Перекресток 7 дорог, жизнь моя. Пусть загнал я судьбу свою, но в каком бы ни шел строю, все мне кажется, я опять на тебе стою. Плавание под парусами помогает мальчишкам сформировать твердый характер и определиться с выбором жизненного пути. А еще Крузенштерн учит гордиться своей страной и российским флагом. В каждом порту, куда он заходит, к нему всегда повышенное внимание. В первую очередь потому, что это корабль из далекой России, ведущей морской державы. Поэтому особое внимание к форме и к ленточкам на бескозырках с именем легендарного флотоводца и корабля. А носится вот так на параде, а вот так, когда к девочкам увольнение. Особые впечатления у команды всегда остаются от посещения Бремерхафена, где местные жители встречают Крузенштерна как родного. Хор ветеранов этого города специально разучил песню на мотив нашего «Полюшка-поле». Кроме Бремерхафена есть еще один порт, в котором Крузенштерн всегда с нетерпением ждут. Это польский город Гдыня, откуда в 2000 году для участия в трансатлантической регате вышла Баркентина Погорье. В составе ее команды была курсант Яна Черлинская, отважная девчонка, влюбленная в море, и паруса не меньше, чем ребята с Крузенштерна. Регата 2000 года была очень сложной, состояла из нескольких этапов и длилась 7 месяцев. За полгода нескончаемых гонок наш Крузенштерн вышел вперед, и команда, измотанная парусными авралами, готовилась преодолеть последний отрезок регаты между Галифаксом и Амстердамом. Маршрут проходил недалеко от того места, где когда-то затонул «Титаник». На этой пленке видно, как после старта в канадском Галифаксе легкие яхты, наполнив паруса ветром, отрываются от тяжелого Крузенштерна. Пройдет несколько дней, и капитан Коломенский сумеет вывести свой корабль вперед. Это будет, когда в кают-компании, надев тельняшки, по случаю праздника военно-морского флота соберутся офицеры команды и гости судна. Но праздника не получилось. Капитану принесли радиограмму с сигналом бедствия.
И в этот день мы вышли на первое место. Вот конкретно в этот день. Да? И объявление по флоту вот идет, что на Погорье несчастный случай, да, требуется срочная медицинская помощь. То есть безадресная по всему флоту. И что-то все молчат так. Я хорошо помню, что Крузенштерн шел первым, когда у нас случилось несчастье. У нас в команде не было врача, а дело принимало плохой оборот. У человека давление упало почти на нуля, кровь, переломы. Потом прошло какое-то время, и уже капитан Погорье непосредственно обращается на Крузенштерн. Вот, все, связались, он говорит: Геннадий, у меня девушка упала, она без сознания. И мы, говорит, не знаем, что делать. Врача нет, и мы не знаем, что делать. Вот, а он знал, что у нас, ну, хорошие врачи. Когда поймали мы сигнал СОС, там были суда, но, в том числе и польские. Я уже об этом говорил, несколько раз и говорили. Но ни одно судно не откликнулось. Вот, и только он вызвал меня и говорит: вот там погибает девушка, говорит, мы идем. Никто не это самое. Конечно, он понимает, все решает капитан. Мы пошли, бросили. Мы же ушли с регаты, мы шли первые. Коломенский сразу предупредил Погорью, что из гонки выходить не будет, а ляжет в дрейф под парусами. Но пришвартоваться к яхте не удалось. Разыгрался семибальный шторм, швырявший Погорью как щепку. Тогда на Крузенштерне спустили на воду надувную шлюпку с доктором. Да, у них не только доктора не было, у них даже не было никаких лекарств. У них только был баралгин, который они вкололи, но когда я пришел, подошли мы к судну, забрать мы ее не могли из-за шторма. Качка такая была. И тогда я сам предложил, говорю, что давайте привязывайте ее к катеру, такому, как у нас, крепко, и бросайте за борт, а мы ее будем ловить. Ну, она была в шоке, очевидно, а может, была даже клиническая смерть, потому что ничего я не определял, ни сердцебиение, поэтому я начал практически реанимационные мероприятия уже в самой шлюпке. Хотя нас самих чуть не перевернуло несколько раз в этой шлюпке при таком шторме. Вообще нельзя при таком шторме, хоть там около 9 баллов было практически. И темно. Где там чего? Ну, и в то же время я и колол, и под язык и колол, там, и везде. И обезболивающий, и сильнодействующий. 10 суток Александр Шабалин боролся за жизнь польской девушки. Все это время Крузенштерн не выходил из гонки и все дальше удалялся от канадского берега, где пострадавшую еще могли прооперировать. Значит, я сижу и думаю, ладно, вот сейчас мы находимся там, скажем, 500-600 миль там, от американского берега, да? А будет 1500 миль. До американского берега 1500 миль до Европы, да? Ни один вертолет не прилетит. Да? Самолет такой, гидросамолет, никакой там не прилетит. Даже быстроходное судно, ему нужно, ну, не день и не два, чтобы вот это расстояние покрыть. Вот. И вот я думаю, что, наверное, надо сдать. Пока я думал, звонок. А звонит, оказывается, Александр Васильевич. Он тоже говорит: Геннадий Васильевич, надо, наверное, ее сдать. Сдать девушку в госпиталь означало для Крузенштерна выйти из регаты побежденным. Коломенский прекрасно понимал, что призовой кубок, который фактически уже был у него в руках, достанется другому паруснику. Перед капитаном стоял очень трудный выбор. Слишком большая была ответственность. И ну, мне самому даже было интересно наблюдать, как будет происходить принятие этого решения. Я видел, как он переживал, как он нервничал. Но это очень трудно. Это очень трудно. И когда вот он уже так взмахнул руками, всем стало понятно, что другого решения он просто принять не мог. Можно только догадываться, каким трудным было это решение для капитана Коломенского. 8 лет Крузенштерн и его команда готовились для того, чтобы подарить России победу в этой гонке. И вот теперь, для того, чтобы спасти человека, Крузенштерн должен был лечь на обратный курс. Но капитан Коломенский поступил так, как на его месте поступил бы любой другой русский капитан. Он приказал развернуть корабль. Связались с Галифаксом, координационно-спасательный центр, там ближайший, да, к нам был. Ну, там очень быстро отреагировали и говорят: давайте, мы будем готовить вертолет, принимайте окончательное решение, нам сообщите. Ну, что делать? Значит, надо сниматься, потому что идти нужно обратно.
приблизительно в то место, откуда мы стартовали, да. Вот. Ну, сообщил я в комитет гонок, что мы снимаемся, убрали паруса, оба двигателя включили и самым полным ходом, значит, обратно. Ну, для экипажа было обидно. Это был решающий этап. Это их 2 трансатлантических перехода было в этой регате. Это до Америки и от Канады до Голландии, до Англии. Поэтому выходить из гонки на последнем этапе, это значит итог всей регаты свести на 0. И мы пошли, да, в сторону Галифакса под 2 машинами в сторону Галифакса. Там порядка 180-200 миль, не доходя до берега, прилетел этот военный вертолет, предупредил нас о том, что у нас есть только 20 минут, чтобы эвакуировать ее. В противном случае вертолет улетит, потому что топлива не хватит. Прилетев, вертолет завис над кормой у нас. Безусловно, они все координирующие действия давали нам, какой курс нам держать, чтобы судно шло против ветра, на ветер точнее, чтобы ему держаться. Затем один из спасателей спустился к нам на борт. Затем смайнали носилки. Затем спустился еще один спасатель. Загрузили пострадавшую, и затянули ее там покрепче. И уже потом ее подняли, и потом поднялись уже сами спасатели. Это заняло, 7 минут, наверное, 5-7 минут, не больше. По правилам регаты, Крузенштерн мог вернуться на прежнее место и включиться в гонку. За 2 суток все его конкуренты ушли далеко вперед, оторвавшись более чем на 600 миль. У команды не было шансов наверстать упущенное. И только капитан Коломенский верил в победу. К этому времени, когда мы подошли к тому месту, весь флот ушел уже вперед. Мы снова оказались на последнем месте с отрывом. Вот. Значит, лидирующая группа где-то уже миль 600 впереди была. Но, тем не менее, значит, паруса поставили и сообщили, что вот с такого-то времени, с такой-то позиции продолжаем гонку. И постепенно начали опять же догонять. Значит, это было 31-го, да, 1-го мы включились в гонку, и 8 числа снова вышли на 1-е место. И уже до конца 13-го финишировали, уже так до конца первыми были. Это без учета 44 часов. У вас это время вычли, да? Не надо вычитывать, мы все равно 1-е место заняли. Вычли в конце концов, но нам не нужно было. Мы все равно заняли 1-е место. По всем расчетам, Крузенштерн победить не мог, но он снова пришел первым. За 4 секунды по судовому времени судно пересекло линию финиша. Курсанты, измученные штормами и парусными авралами, вышли на палубу и от радости стали петь. Это был марш победы. Это праздник с ледяною на висках. Это радость со слезами на глазах. День победы! День победы! День победы! В память об этой регате в музее корабля появился не только кубок, но и латунная плакетка с яхты «Погорье» с благодарностью за спасение польского курсанта. После этого падения, после этой травмы ни разу была еще на Погорье. Месяц, 2, 3, вот у них продолжаются эти гонки, эти рейсы. Вот, так что это неискоренимо. Мы встречались с ней за границей, это была Германия, это была Польша. И всегда, когда мы заходим в Гдыню или в Гданьск, мы всегда передаем привет ей через Погорю или там еще есть другие парусники. A що załoga Kruzенштерна kocha Cię i chciałby widzieć Ciebie jeszcze raz u nas tutaj na żeglowce. Proszę bardzo, czekam na Ciebie. Dzięki. Когда закончится ремонт, парусник Крузенштерн снова отправится в плавание и снова будет участвовать в регате, чтобы победить. Так хочет его капитан Геннадий Коломенский, и так нужно нашей России. Это была программа «Русский характер» и я, ее ведущий Евгений Кириченко.
нашу душу нельзя ни понять, ни измерить. Если парус порвет самый яростный шторм, это русский характер помогает нам верить. Это русский характер с двухглавым орлом